была такая ласточка. Недавно ласточка, что сердцу так мила, там за окном моим гнездо себе вела. Таскала глину в остром клювике своем, из глины строила она красивый дом. Трудилась долго, возводя свой легкий кров, а после вывела хорошеньких птенцов, чтобы сыта была вся птичья детвора, жучков и мошек мать приносит им с утра. Пусть ни погода на дворе, ни ночь темна, не шевельнется в теплом гнездышке она. Укроет голову тихонечко крылом, и сладко спит она, окутана теплом. И что и молния, и гром, и шум людской, спит крепко ласточка, и дорог ей покой. Чтоб не случилось на земле, ей нет забот, она и клювиком своим не поведет.